Гендерное равенство – это не только одно из основных прав человека, но и необходимая основа для достижения мира, процветания и устойчивого развития. За последние десятилетия был достигнут прогресс. Все больше девочек ходят в школу, меньше девочек принуждают заключать ранние браки, все больше женщин работает в парламенте и занимают руководящие должности. А также проводятся реформы законов для обеспечения гендерного равенства. Несмотря на эти достижения, сохраняется и множество проблем. По-прежнему повсеместно распространены дискриминационные законы и социальные нормы женщины. Также недостаточно представлены на всех уровнях политического руководства. И каждая пятая женщина и девочка в возрасте от 15 до 49 лет сообщает о физическом или сексуальном насилии со стороны интимного партнера, имевшем место на протяжении года. COVID-19 пандемиясынын кесепеттери гендердик теңчилик жана аялдардын укуктары тармагындагы жетишилген чектелүү прогресске алып келиши мүмкүн. Коронавирустун жаралышы саламаттык сактоо жана экономика тең баштап коопсуздук жана социалдык коргоого чейин бардык чөйрөлөрдө аялдар жана кыздар үчүн болгон теңсиздикти теңдетет. Аялдар баштапкы деңгээлде медициналык кызматкерлер жана үйүнө жардам адамдар катары кызмат кылып, анын ичинде бул программа жооп кайтарылгыс ролду ойнойт. Багуу боюнча аялдарды акы төлөбөгөн иш көлөмү мектептин жабылышына жана улгайган адамдардын керектөөлөрүнө өсүшүнө алып келди. Почти 60% женщин работают в секторе неформальной экономики, что подвергает их большому риску обнищания. Пандемия также привела к резкому росту насилия в отношении женщин и девочек. Из-за действующих мер изоляции многие женщины оказываются в ловушке у своих насильников у себя дома. Изо всех сил пытаясь получить доступ к услугам, страдающим от сокращений и ограничений. Новые данные свидетельствуют о том, что с момента начала вспышки пандемии усилилось насилие в отношении женщин и девочек, особенно бытовое насилие.